Конституция Украины, власть принадлежит народу, правильно? Народ осуществляет свою власть прямо и через органы державной влады, правильно? Так. Согласно статье Конституции 17, военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод. Я вам прошу вас пресечь данное нарушение в лице этих военных, нарушение конституции на данный момент? они находятся при том что нарушают э, при ограничении прав и свобод граждан они, зараз ничего не они с вами находятся Владислав, то есть они уже нарушают конституцию Украины в том что вы меня остановили, а они нарушают мое право на э, Добрый. не, вы их должны задержать за счет за три за, за нарушение Конституции статьи 17 что вы не Что вы не Все, я уже статья гуглите, значит, если вы не знаете конституцию, Понимаете. статья 17 Конституции Украины военные не имеют права принимать участие в ограничении прав и свобод. Все вы меня остановили, они с вами находятся. Вы ограничиваете на данный момент мое право на свободное передвижение. Так. Вот они с вами находятся. Ну, они не земной, они я, с вами... Я... Вы, вы из одной машины вышли, Владислав. Вы из этой машины вышли? А, да. Вот. Соответственно, они... Довольно... Да они будут ручкаться. А у... у него, кстати, есть оружие, и он будет в следующем преступлении принимать участие, применять его. Ну дайте, будь а кто... ласка, ваши документы. Это просьба? Чем... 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 Это вим... моя законная вымога. А, согласно чего сошлитесь на норму закона? Сгидно статьи 32-й, и й законы Украины про национальную полицию. Mm для того чтобы у вас было ну, для того чтобы вы могли законом вымогать согласно 32 части 2 у вас должны быть пункты части 1 Нет. какие у вас есть пункты части 1 понятно владислав согласно кабинета министров 1137 о, служебное удостоверение полицейского это серый пластик сзади написано удостоверение у вас не такое удостоверение мандата на власть у вас нет это посвящение которое вы мне держава я же не сам себе его купую вы разумеете вам тоже какой-нибудь фантик показать Если вы не проверяйте можете... ну, ну, документы не я вам фантик такой покажу как у вас бы такие. какие такие я вам фантик любой покажу -то, чё, тут фантик? Фантик? да потому что у вас не удостоверение полицейского у вас фантик я вам поясню мне без разницы, кто вам чего выдал. Мне без разницы, мне должно быть по закону. 1137 Кабинета министров Украины, на нем четко написано, серый пластик сзади будет...